А сказали, что он покончил с самоубийством. А, а, а у нас кровати упал. Вам с дивана написал это за покой. Скажи, Боска, а вы верите в то, что он покончил жизнь сам Нет, -пу -пу. ему 24 года. <coughs> он один в семье. У нас есть свидетель, Смотрите. у нас есть доказательства. Вот пришла э, женщина, она отвечает за громадскую приемальную, в которую мы уже ходим 5 лет. Но мы каждый раз приходим, каждый раз мы говорим о том, что у нас есть проблемы. Нас выслушивают, мы спокойно уезжаем, э, нас уезжаем. Нас забывают. Мы уезжаем домой и ничего не происходит. Я все-таки, я все-таки Считаю, что нам все равно должна быть процедура. Мы сюда пришли, прокуратура увидела, что мы пришли, и люди. Мы не, я не один. Если бы я пришел бы один, уже бы доблестные работники милиции скрутили бы и увезли бы в РВД, сказали, что я хулигане. Да? Или, или, например, вы пришли бы одна, вас бы также скрутили бы. Михаил, тихо. Вас бы тоже скрутили бы и завезли. Процедура есть. Однозначно есть, и мы никуда не обойдем. Мы приехали с каждого, каждый там с, э, с Днепропетровска, с переяслава кмельницка с Умани, со мной городов. У вас у каждого есть свое заявление, та беда, которую вы привезли сюда. Есть Я все-таки считаю, что нам нужно прийти и дать еще раз. Где-то женщина. А можете позвать, можете позвать женщину, которая только что приходила. Я считаю, что нам, надо, что нам надо дать эти документы, ей подходящий номер, и потом просто прийти через месяц, если она ничего не сделает, конкретно к ней. Позвать ее сказать, ты обманщица. Мы пришли, приехали, это же, у кого есть деньги, например, приехать там, с Днепропетровска, надо купить билеты. А сейчас такая же, что нету на кусок хлеба себе взять на колбасу. Надо приехать сюда, каждый с надеждой. Мы сейчас приехали с надеждой. У нас у каждого в есть надежда, что сейчас, наконец-то, нам помогут. Правильно? Конечно. Не раз принимала. Всех работ вот, ветеранам прокуратуры, Антонину Николаевну. Она ничего не делает. Я бы разобьять бы Антонину Николаевну. Она так пообещает. Она ничего не делает. Я вас очень прошу мы все равно пойдем по процедуре. Мы пришли, мы за себя заявили, что мы есть, и что мы будем приходить. И ей тоже скажем, что если она не будет рассматривать, мы же не ее больше и меньше в рамках закона. Да? Если есть факты преступления, пускай наказывают. Если она этого делать не будем, я возьму своих маму, возьму, возьму родственника, вы возьмете еще по три человека, мы тут уже придем там не 100 человек, а 300. И уже к ней, скажем, мы были, тебя месяц назад ничего не сделал. Правильно или нет? Да, да. Правильно. Я хожу, я хожу сюда годами, а не месяц назад. Да, да. И ни хрена ничего не делает. Правильно. Да, даже прокурор меня обещал принять. Дорогие сокращена. Продержал. Отписки Киев, допустим, Чернеев, Чернеев, Киеву, и каждый этот оперативный Но акция создана. Останет Украина против антидемократии. Убивает драгоцен, зарплату пенсии не платят, скрывает трупы, забирает квартиру, уходит от ответственности. Режим, Режим, а мне полили, а решение не забирает. А мне полили, а мне поли. А Я журналист, интернет-атерист. Да,